Citroen C4. Вот маленький такой совет. Хотел сегодня тяги поменять, показать, как это я делаю лично, но не сложилось, слава богу. Обнаружил, что износ втулок стабилизатора. Как бы показать его? Там, вон там щели конкретные, они даже там просвечиваются. Ну такое. Вот. Ну, при этом вскрывал рулевые тяги. Значит, что бы хотелось посоветовать. Что касается, как расстегивается хомут. Хомутик расстегивается путем установки вот так вот отверточки в него и проворот отвертки против часовой стрелки. Если хомут стоит с правой стороны, значит по часовой стрелке проворачиваем отвертку, он щелк и расстегивается. Это все легко и просто. Изначально хомут стоял вот с этой стороны. Там крайне неудобно его потом застегивать. Поэтому рекомендую вот так вот отсюда рукой спокойненько можно добраться до самого хомута, до этой точки. То есть разворачиваем его на переднюю часть автомобиля. Берем плоскогубцы зажимные. По крайней мере, я ими все это легко и просто сделал. Вот так вот. И таким вот образом щелк и защелкиваем этот хомут на место. При этом, что еще хотелось бы сказать. Трубочку, вот там вот демпфирующая трубочка, которая воздух выпускает туда-сюда из левой гофры в правую. При снятии и одевании желательно ее нагреть феном. Там тоже можно подобраться спокойненько. То же самое вот с этим узлом. Тяга желательно, чтобы была чистенькая. И сам хомутик сняли, зажимчик этот пружинный. Плоскогубчиками тут ничего сложного нет. Подогрели пластиковый кожух, и он тогда легче снимается, мы его меньше повреждаем. В общем, вот такая вот подсказка, кому надо. Это что касается, когда мы лезем менять рулевые тяги или каким-то образом снимаем кожух, меняем и так дальше. Вот такое вот практическое наблюдение и практический совет.